Это кейкап-сет Black Classic Godzilla. Это кейкапы из ПБТ пластика, они смайл профиля, фактически это тот же черри профиль с некоторой модификацией углов. Вы можете заметить, что они скруглены. Краска и символы нанесены с помощью пятислойной сублимации и точно ничего не сотрется, а цвета очень сочные и яркие. Толщина кейкапов больше 1,5 мм, что больше толщины хайповых кейкап-сетов типа GMK и Domikey. Дизайн этого сета вдохновлен классическими фильмами про огромного кайдзю под именем Годзилла, он же Король Монстр. Отсюда и название Black Classic Godzilla. Мне безумно нравится сочетание цветов и возможность сделать акценты, соответственно, разных цветов. А еще тут есть милый артизанчик в виде Годзиллы, и ему даже можно открыть пасть. Компания K-Tok вновь радует необычным подходом к дизайну и вновь делает имбовые кепки за адекватную цену.